Наша нашей идеи, нашего круглого стола, я бы хотел бы сказать самое главное. Очень много сейчас инициатив идет от науковцев, общественных организаций, которые связаны с экологией, по створению заказников, национальных парков, парков местного значения, куда мы делаем очень большой акцент. Для чего это делается? И вообще, ну, как бы та работа, которую необходимо проводить, целью, самое главное, что для, под этим подразумевается? Люди задают вообще вопрос, что это такое? Ну, коротко, да, как бы по конкретным пунктам, по заповедным всем направлениям мы вам расскажем сейчас прям детали. Но я бы коротко хотел бы как бы для поселковых уголов особенно сказать, что это территории, не которые будут у вас забираться, самое главное, да, но территории остаются в Их никто вас никогда не заберет. Мало того, она будет территория, будет еще иметь охоронные обязательства, в которых если это будет национальный парк, это будет разрешено в этих национальных парках. Прежде всего, это рекреационные комплексы, это какие-то там э, связанные э, функциональные э, различия. Ну, не функциональные, а самое главное, что там нельзя будет строить промышленность, нельзя будет строить частные домостроения. Это почему? Чтобы у нас подходить каким-то европейским нормам нашей территории Киевской области, надо подходить так, как рассчитано по всем нормам, это до 15% должно быть какой-то территории заповедной. Но территория, которая ну, вообще абсолютно нетронутая человеком, который, чтобы она действительно подходила для того, чтобы переживать будущим поколениям. Поэтому создание этих заказников, национальных парков, парков местного значения и управление за последний год очень активно и тянут и пытается со всеми объяснять, с каждым встречаться на сессиях, где-то получается, где-то не получается. Но основной упор это, конечно, к вам поселковым головам, чтобы вы могли объяснить своей громаде о том, что при разработке положения потом при национальных парках, каких-то местных парков значения, заказников, будут учтены все пожелания громады. Это самое главное. Она будет будут и вам, и все это будет передаваться и оставаться у вас никто это у вас не забирает, не ограживает никакой колючей проволоки. Если там всю жизнь ловили рыбу, значит там и будут ее извините ловить. Если там всю жизнь там косили сено и так будет продолжаться косить. Но при mm -hmm. этом мы эту территорию э, сделаем так, чтобы эта территория реально не могла была перегружена э, строительством непонятно каким, которое вот где-то вы регулируете, где-то вы не можете его регулировать промышленностью, частным сектором и прочее прочее. Но рекреация, пожалуйста, пожалуйста дома отдыха, пожалуйста, отели, пожалуйста, рестораны, пожалуйста, то, что ва... социальная социалка ваша, пожалуйста, все это можно строить. Это все разрешается законодательством. Опять же, еще раз уверяю, что все положенные будут с вами согласовываться. Вы все будете как бы понимать, о чем идет у нас, как бы будет речь, и это все будет идти вместе с вами. Все, вся процедура погоджена не только с вами. Каждая бумажка будет с вами вместе согласовываться. Ну, четыре основных функциональных зоны. Это заповедная зона с наиболее строгим режимом охраны, предназначены для охраны и восстановления наиболее ценных природных комплексов. Будет какая-то часть территории, в которой нельзя ничего делать. Это те прибрежные смуга какая-то очень красивая, да, леса, которые вот попадают под эти парки, да, и еще там какие-то вещи, которые очень интересные, которые действительно имеют заповедальность, и, и заказники вот в этой территории, в этих парках, она будет неприкосновенной территорией. Что-то надо ставить, где ничего делать нельзя. Зоны регулируемой рекреации предназначены для отдыха и здоровления населения. В зоне предусмотрится организация туристических маршрутов. Вот там, кроме маршрута, возможно, что-то частичное, какое-то вот застройки какие-то. Возможно, там э, комплексы, которые есть или которые создавать вы, возможно, будете. Опять же, это все это будет идти через ваши все погоджения. Зону стационарных рекреаций для размещение гостиниц, кемпингов и других объектов для обслуживания парков. Хозяйственная зона – это для обслуживания самого парка. Значит, я бы хотел сказать, потому что парки большие, очень большие, и туда входит не только ваш район, сейчас еще будет Вышгородский район некоторые заходили. и поэтому все, что будет делаться, это будет единый один документ. В этом едином документе вы будете участвовать все. Все ваши пропозиции, все какие-то у вас вопросы какие-то будут. Вы можете открыто приезжать и к нам, обращаться к нам, и через районную администрацию обращаться, потому что будет переписка очень большая идти, и по районную районной администрации очень много будет документов проходить. Потому что создать документ одно, вы понимаете, еще надо вынести в натуру, надо описать каждую территорию, это очень большой научный такой труд будет идти. Значит, ну, для информации, министр экологии создал свою комиссию на уровне министерства, куда мы как управление, потому что у нас указ в основном касается э, Киевской области, мы туда входим, естественно, будем все согласовывать на уровне министерства. И все пропозиции, еще раз повторюсь, все пропозиции местной громады будут учтены в этих парках. Чтобы просто для себя, когда вы получите от нас уже картографические материалы, что вошло, во-первых, существующие какие-то объекты, мы туда сразу же заносим, они уже есть, никто их не собирается ни сносить, ни убирать, ничего абсолютно это не будет. Это все будет заноситься на эту территорию, она будет просто описываться, что это уже есть, то-то, то-то, чтобы это все понимали, что как бы ничего ломаться существующего уже ничего не будет. Мы должны думать, что делать дальше. Поэтому мы для этого проводим этот круглый стол, что сейчас вот, э, очень много людей, которых к нам сейчас приехали, гости, и мы в том числе ваши. Мы попытаемся вам это все объяснить, наглядно по каждому пройтись по селу, по каждому пройти по всем вопросам, которые у нас будут с вами э, возникать в процессе нашего диалога. Опять же, это первый наш круглый стол, а работа будет очень большая. Я не думаю, что мы там где-то в течение года, возможно, подойдем какой-то финишной прямой. Что очень большой объем работы. Но еще раз помечаю, что эта работа проводится для того, чтобы в Киевской области, в частности в вашем районе, мы подошли к 15%, подошли 15 общепринятых европейских норм по заказникам, по ландшафтным паркам и тех территорий, которые должны действительно остаться заповедными у нас. Вот как бы это основная цель, потому что на сегодняшний день информации вы знаете, 2,9 всего у нас в области заповедок Это очень мало. И действительно, вы знаете, вы все встречаете, сколько сейчас идет распределение земель, оно идет, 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 что-то делается, что-то не делается, все это хаотично делается. Поэтому вот как бы это основная цель вот ⁇ пытаться с вами поговорить и вести какой-то диалог. Обязательно мы всем вам дадим, чтобы вы тоже высказали свое мнение по этому вопросу. Значит, как я предлагаю построить дальнейшую нашу работу? значит сейчас я дам слово начальнику выделу биоресурсов нашего управления Оксане Ивановне Ведригуше она сейчас попытается как бы обозначить основные позиции э, по, по конкретным селам и по конкретным то что мы сейчас и расписать что именно какие парки